Марат Бакаевич, есть вопрос? Да, у меня есть один вопрос. Пожалуйста. Вы правильно определили понятие национальной безопасности и сказали, что это определяется как состояние защищенности жизненно важных интересов личности, общества, государства. Я бы хотел спросить, как вы понимаете основную суть данного определения? В любом случае, данное определение дано законом, и основная суть его, опять же, изложена в статье 1. То есть защищенность, если вы хотите подойти к этому вопросу с научной стороны, да, или слово безопасность, это есть отсутствие опасности во всех сферах жизнедеятельности. И вопрос, готовы ли мы предотвратить опасность, или вернее, опасность должна отсутствовать как таковая по себе по природе, такого не бывает, да? То есть здесь мы направлены на то, чтобы максимально быть готовы к, так скажем, всем последствиям и всем мерам активным и пассивным, которые могут предприниматься в целях нарушения данного состояния. Пожалуйста, есть еще вопрос? Нет. Спасибо. Микрофон выключите. Нет, вы включите. Центральная пусть горит. Представитель Джавар Кенеша, есть вопрос? Нет. Уважаемый судья, есть вопрос? Пожалуйста, Камиш Ильич. Так, у меня вопрос такого практического порядка. Вот вы говорите, что, в принципе, когда даются допуска адвокатов, как правило, еще не было ни одного, да, случая, чтобы отказа. А сколько по времени занимает этот процесс? Мухаммед Шадханович, с вашего позволения, у нас есть специалист по государственным секретам. Если у вас процедурные моменты, он Нет, может просто ответить. сколько по времени занимает этот процесс? Скажешь по времени, сколько времени? Но если адвокат обращается и участвует, допустим, в рамках уголовного дела, имеющего были совершенно секретно, отечественной государственной тайны, ему оформляется вторая форма допуска, предусмотрена 25 дней. Вот. А если, согласно статье, там, в зависимости от степени секретности, если дело имеет гриф секретно, то в отношении там перечень проверочных мероприятий гораздо короче, и там, в общем-то, мы по срокам никогда не затягивали, никогда у нас адвокаты, в общем-то, не имели каких-то препятствующих моментов. Так, и сразу попутно второй вопрос. Сейчас, секундочку. Динара Мирахметовна, пройдите вот на первый ряд и микрофон включите. Еще раз повторите. Включен, да? По поводу чего повторить? Вы обратно повторите, вы же без вот микрофона. Без микрофона, да. В отношении, если дело возбуждается, допустим, имеет определенный гриф совершенно секретно, гостайны или особой важности, ну, у нас на практике не было, допустим, уголовных дел с грифом особой важности, гражданам или должностным лицам оформляется вторая форма допуска. Там перечень проверочных мероприятий, он, ну, длиннее проверяется непосредственно сам вот человек и близкие родственники. Если дело имеет определенный гриф секретно, служебную тайну, то перечень проверочных мероприятий он гораздо короче, но там сроки мы укладываемся, в 7 дней, бывает так, что и в 7 дней. А для второй формы допуска не больше 25 дней предусмотрено. Вот, но у нас даже, в принципе, заканчиваются сроки гораздо раньше, потому что внутри сам процесс идет определен, допустим, запрос в какие-то подразделения непосредственно по линии, 7 дней идет. То есть он возвращается, оформляются документы. Ну, я вот так на практике и в части, касающейся оформления допуска адвоката, у нас ни одного отказа не было. Вот, и поскольку они не попадали под те основания, по результатам проверочных мероприятий, предусмотренных статьей 17, основания для отказа. Так, второй вопрос, раз попутно с этим связанный. Там вот то, что касается, скажем, особого порядка, да? Статья 16 закона о защите госсекрета, там они допускаются ко всем секретам, которые поступают. Он имеет право со всеми государственными секретами, которые поступают в это ведомство. Вот в отношении адвоката, он задействован в одном процессе. У вас, когда вы осуществляете допуск, оговаривается это, либо он допускается ко всем секретам? Нет, вот госсекрет у нас же разделены на две категории. У нас государственная тайна и служебная тайна. Если дело имеет гриф секретно, и там, значит, только документы с грифом секретно. А если в материалах имеются, смотря какие, допустим, документы, если они с грифом совершенно секретно,
то... Извиняюсь. Вам же эти материалы не предоставляются. Мукамбет Когда Шазан. вы это- да. Нет, это же определяет суд, он смотрит сам, судья определяет и говорит, он, допустим, к нам поступают или ходатайства, или непосредственно адвокаты обращаются. Ну, если когда адвокаты обращаются, что я буду вот участвовать в таком-то деле, которому присвоен гриф совершенно секретно, они заполняют соответствующий материал и направляют нам. То есть в этом деле только определенной степени секретности документы. Если он, конечно, имеет вторую форму допуска, то он спокойно может ознакомиться с документами секретного характера, ну, с грифом секретно. То есть, если имея наивысшую степень, скажем, вернее, форму допуска, он, соответственно, может работать Понятно. с документами. И вот Вы последний на вопрос не ответили. Адвокатам оформляется допуск только для ознакомления с материалами конкретного уголовного Да, дела? конкретного Или- уголовного Да. дела. Потому что нормативными актами предусмотрено даже в обосновании для должностных лиц, например, если он работает со сведениями, ну, допустим, с бюджетом ГКНБ, ему оформляется допуск по этому обоснованию. То есть, допустим, уже к вопросам мобилизационного характера он не может быть допущен. Он работает непосредственно в рамках своих функциональных обязанностей, ему обоснование прописывается четко согласно номенклатуре должностей. То есть при оформлении допуска вы указываете конкретный номер уголовного дела, да? Да, мы прям выдаем, что такому-то адвокату оформлен допуск для участия в таком-то уголовном деле. Все, спасибо. Вот. Есть Теперь, еще вопрос? да, вот мы как раз подошли к тому, что адвокат знакомится только с материалами, с секретными материалами, которые имеются в конкретном уголовном деле. Другим он, в принципе, не может иметь доступ, потому что он не является адвокатом в другом уголовном деле, где есть госсекрет и так далее. Отсюда вот третий вопрос. Он еще предупреждается об ответственности. Да. Об уголовной ответственности за, За разглашение. за распространение или за разглашение государственных секретов. Если он имеет допуск только к госсекретам, которые имеются в конкретном уголовном деле, надо ли вот в данном случае, да, соблюдать все вот эти проверочные мероприятия и так далее и тому подобное? Недостаточно ли того предупреждения? Либо, скажем, распространить его, на него действие статьи 16, например, закона о защите госсекретов. Мукамбет Шазан, разрешите, да? Вот я ранее упоминал то, что получается, мы стараемся непосредственно защитить систему защиты госсекретов, да? То есть, опять же, как мною было ранее указано, то, что адвокат непосредственно сам может не знать о неких обстоятельствах, которые могут привести непосредственно к нарушению уголовного законодательства в виде разглашения государственного. Да? То есть, в данном случае, опять же, говорю чисто условно, гипотетически, то, что он может и не знать о том, то, что его брат имеет договоренность в рамках данного уголовного дела, ну, условно, да, и может воспользоваться тем, то, что, опять же, брат работает, да, по данному уголовному делу, и, опять же, в своих корыстных целях или с целью разглашения, да, снять копии, украсть непосредственно, да. Вы знаете, вы данный сейчас в материал. свое обоснование закладываете возможные предположения. А вообще допуск должен оформляться не исходя из предположений, а из фактических обстоятельств. Так дела. точно, так точно. Он и так и оформляется. То есть на данный момент не было препятствующих обстоятельств. Динар Мирахмет, вообще, какое количество допусков было оформлено за последние 5 лет адвокатом? Ну, этот вопрос, он такой, это плавающая же цифра. Непосредственно всегда только вот на определенное дело. Просто если за текущий год, ну, кстати, просто у нас уголовных дел с ограниченным грифом допуска не так-то уж. Это, Не так много. Не так много, Да. поэтому, ну и смотря сколько, допустим, в последнем, вот в мае было у нас дело, там 5 адвокатов, пришлось сразу 5 им оформлять. Ну, как бы они не попадали, ну, как бы, если человек всегда работает в каких-то структурах, допустим, государственных, и не совершал каких-либо противоправных действий, никто из адвокатов никогда не попадал под те основания, которые предусмотрены статьей 17. В общем, никогда такого не было. У нас даже в отношении должностных лиц редкий отказ идет. Сколько допусков было оформлено в этом году для адвокатов? Ну, я эту цифру назвать не могу, но вот где-то 7, ну, где-то не больше 10 адвокатов было. Угу. Пожалуйста, Марина. Когда вы оформляли допуск адвокатам, вы руководствовались правилами статьи 15? То есть как субъект, то есть адвокат как субъект статьи 15, да? Да. Получается, правильно? То есть вы по аналогии применяли.
поскольку адвокат, мы уже говорили о том, что статус адвоката другой, у него нет трудовых правоотношений каких-либо, но вы применяли статью 15 по аналогии, правильно я так понимаю? Пожалуйста, Чинар Раскабеков, потом Дмитрий Григорьевич. У меня тоже практический вопрос. А кто контролирует процесс разглашения? Да? Вот мы говорим о том, что адвокаты подписывают расписку, дают подписку о неразглашении государственных секретов. Кто-то это контролирует? Есть какой-то механизм? Ну, мы и контролируем, у нас специальное подразделение структурное, которое следит осуществляет контроль за режимом секретности, осуществляет проверки. И в рамках проверки, там, ну, с учетом тех требований, которые мы знаем и которые, как мы проверяем, соответственно, могут выявляться факты разглашения. Дмитрий Григорьевич, У меня пожалуйста. получается вопрос продолжения этого. Были ли случаи разглашения адвокатами таких тайн? В случае Обнаруженные разглашения прямо именно адвокатами не было, но, к сожалению, просто я как вот непосредственно специалист, меня часто привлекают именно вот, скажем, к уголовным делам, где вопросы связаны с госсекретами. Я просто знаю, что адвокаты мало соблюдают те требования, которые предусмотрены законодательством по соблюдению режима секретности. Ну, то есть пользуются ноутбуками, телефонами, где подключенными к интернету, на них же делают какие-то выписки из, ну, скажем, из документов, там же что-то фиксируют, но просто я когда участвовала, я непосредственно как бы до судьи тоже доводила, что это определенное нарушение, и, естественно, телефоны, использование телефонов, там, ноутбуков с интернетом, конечно, исключали. Потом, в принципе, они же делают тоже определенные выписки, если делаются из секретного документа, есть требование, что даже если делается выписка из секретного документа, этой же выписке присылается соответствующий учетный номер. И тогда получается контроль за вот уже вот этими сведениями, которые, допустим, дальше идут, да, идет определенный контроль. А делая выписки на простых листочках, мы вот, ну, как бы упускаем этот момент, но когда делаешь замечания, в принципе, все уже соблюдается. В общем-то, именно адвокатами разглашения не было, а другими, к сожалению, было. Хорошо. Есть еще вопрос? Нет? Спасибо. Присаживайтесь.